Месяц май богат на праздники, так уж сложилось исторически. Наверное, символично, что День государственного герба и флага суверенная Беларусь празднует накануне Дня Победы. Герб государства, его флаг и гимн – это подлинные национальные святыни. Их всегда почитали как родной дом, родное слово, родные обычаи. В современной символике нашего государства сохранены черты, отражающие мирные, созидательные цели белорусского народа. 8 мая на центральной площади города Бреста был торжественно поднят государственный флаг. У гэты дзень мы ўшаноўваем дзяржаўныя сімвалы, пад якімі жывем, вучымся, гадуем дзяцей, працуем на карысць малой і вялікай радзімы. Кожны з нас робіць усё магчымае, каб беларуская зямля заўсёды заставалася краем стабільнасці і дабрабыту. Сваёй працай, талентамі, творчасцю, неабыякавасцю да лёсу дзяржавы мы пацвярджаем ганаровае званне грамадзяніна Рэспублікі Беларусь. Дзякуючы ўзважанай дзяржаўнай палітыцы, сёння беларускі сцяг на міжнароднай арэне увасабляе з сабой імкненне да міру і супрацоўніцтва. Спадзяюся, што ўсе мы і надалей будзем самаадданна працаваць, каб наш родны горад Брэст прырастаў дабрабытам і сваё тысячагоддзе сустрэв яшчэ больш утульным і прыгожым, каб кожны ганарыўся тым, што жыве менавіта тут. Справядліва кажуць, што дарогу адужае той, хто ідзе наперад. Я жадаю ўсім нам поспехаў на гэтым шляху, цярпення і моцы, каб захаваць і памножыць усё лепшае, што ёсць у нашага народа, у нашей любимой Беларуси. Я вообще гражданин Беларуси, да, у нас очень много талантливых, хороших ребят, как правильно пели, молодежь – это наше все сейчас. Вот, и, конечно, гордость за Беларусь, за то, что вот мы такие развиваемся, у нас все хорошо. Я пожелаю, да, развиваться, идти вперед, никогда там не обращать внимания на какие-то прошлое не обращать внимания, там какие-то неудачи, всегда идти вперед с поднятой головой. Беларусы – мирный народ, который никому не угрожает, превыше всего ценит счастье спокойно трудиться на своей земле, но никогда не позволит отнять у себя свободу. И не случайно в государственных символах, выбранных беларусами, нет места агрессивным геральдическим знакам. Наш герб украшают цветущие клевер и лен, а также хлебные колосья. Флаг сочетает в себе зеленый цвет жизни с красным цветом свободы и великих жертв, принесенных предками в борьбе за независимость. Государственные символы объединяют нас в самые важные моменты в судьбе Отечества. И в какой бы уголок мира не забросила судьба, они всегда напоминают нам о доме, дают возможность почувствовать, что Беларусь – это все мы вместе. Это государственная символика. Это символика той страны, в которой мы живем. А каждый нормальный человек должен и любит свою родину. Поэтому праздник важен, важен для каждого. Это наша страна, мы ей гордимся. Мы сегодня с самого утра готовились. Взяли флаг, представляем нашу Белую Русь. Флаг и герб – это символ государства. И надо, наверное, с детства, в общем-то, детей приучать к тому, что они граждане своей страны, чтобы они знали и гордились своей страной, своим флагом и своим гербом. Для брещан и гостей города над Бугом на площади организовали целый цикл мероприятий. Под звуки гимна был поднят флаг республики. Не оставили равнодушными участников мероприятия большая музыкальная программа. Внесли свои яркие краски представители танцевальных и хоровых коллективов. Концертная феерия была наполнена задорными мелодиями, национальными мотивами и зажигательными танцами. Я белорусский парень, и ты знаешь, я так горжусь этим. Ведь эта земля, эта страна для меня лучше, я на планете. Помни о том, что было, нет лучше для нас страны. Голову герб не опускать, ведь наша страна – это мы. Государственные символы, герб и флаг Беларуси – это история и будущее белорусского государства. Воплощение идей национального единства – важнейшие атрибуты суверенитета и независимости Отечества. И мы должны жить и работать так, чтобы страна наша становилась краше год
от года становилась сильнее.